Новинка спортивна. спортивная, будь ласочка. Спортивна Так, решили одни, блядь, нехорошие ребята. Да. Такие пидоры, которые сами в жизни никогда ничего ну, ж не сделали. Да ж... Та похуй Кто этот тикток уже. Ну что ж такое? Ага. Короче, начали сейчас вот на днях разгонять такую штучку, что типа компания Ломаченко, Ломаченко, мол, негодяй, инвестировал кошты в ресторан российского бизнесмена Новикова, який, який был доверенной особу Путина там, на каких-то выборах и туда-сюда. Типа Ломаченко такой вот не нехороший. В 21 году. Да, оказывается, это в 21-м году он инвестировал, его компания инвестировала гроши в ресторан Новиков Беверли Хиллз, который находится в Лос-Анджелесе, да, ну, работает по франшизе русского реестра, Только, то есть это еще до полномасштабного вторгнения было. И вы, гандоны, начинаете это разгонять там, на человека, который... Да, почекай, а что тебе, даже закон про свободу, про слово вот это, от голоса, тебе тоже не почем, я смотрю, ты. Да, но рыжий этот принял. Нельзя так Еще не приняли а, этот закон. Во-первых, поэтому да. мы имеем право. Во-вторых, мы на них выложили. Так, сразу. Поэтому вы, Гандоны, начинаете на Ломаченко разгонять эту хуету. Только потому, что он, блядь, Всевышнего всемогущего 13 13-го апостола, блядь, жопу не целовал. Поясный дорыв. Да, Пояс не дорыв, как усик, блядь, с ним не зажимался, не обнимался, по телефону не рассказывал. Своей победы ему не посвящал, блядь. Почекай. А там какой-то квартал. Не наш, не 69-й. Да, а 95-й да. там что-то снимал. Так я же хочу сказать, что ж а? вы гандоны, блядь, не поднимаете такой хай, блядь, что, <с> сука, до этого вторжения, блядь, полномасштабно когда эти гандоны напали. Кто-то сериалы шо? снимал. Да. сериалы снимали, блядь, и, грошики сука... Грошики получали. Грошики получали. В офшорах. В блядь. Что эти сваты, хуйсоты, блядь, вся вот эта параша 95-го квартала, вонючего, блядь. Вы что-то гандоны молчите, блядь. А на Ломаченко Человек, который дважды олимпийский чемпион, флаг Украины, который в правде сука Украину прославлял, да, там какой-то момент у него есть личный там по этой вере, ну, блядь, так, да. московские попы еще что-то там, но это его личный вопрос, блядь. Конечно. Там может быть там мы там с этим где-то там не согласны, может быть мы бы хотели, чтобы он что-то другое сказал. Но он не чиновник, блядь, не хуемник. Гроши Куда... в крав, да. а да. свои. Ни у кого ничего не украл, своим потом кровью зарабатывал и с нашим флагом прославлял наш флаг, блядь. То и так. А там хлопец один из Кривого Рога даже сказал, что так можно вот в деньги отправлять за сценарий, за кино, за все. Так ну, все а блядь. Ну, а что а ж такое, ну, если можно закон пойти, все так робили, я ж тут не при чем. Так, а тут на Васю вони напали. Вася, да, ты что да, да. такая робишь? В Лос-Анджелесе ресторан открыл по франшизе mm -hmm. Новикова. В 2021 году. 21 році. -20. Ты не выстав... Человек прославлял, сука, нашу Продолжили, страну. Бляд, по открывать миру. блядь, Нашу страну хоть узнали из-за него, из-за таких чемпионов. Да, из-за того, что он на колени не стал, не продался, блядь. Там пускай она не какая-то его позиция, блядь, но он за нее утопит до последнего. А кое-кто, блядь, переобулся, блядь, и начал песни петь совсем другие. В воздухе? Да. бегать все остальное. Вам никто ничего не дарит, дайте я вам подарю. Да, дайте я вам подарю. Да пиздец, блядь, ему, сука, всю страну подарили, ебаный урод, блядь. А ты сейчас начал песни такие заливать, блядь. До перемоги. Васю не трожьте. Мы теперь кто, кто еще. справами. Знаешь, есть еще, ну, чемпион спортивный, а есть чемпионы по натуре. Вот теперь, блядь, ну как бы подумать. Думаешь? Был еще такой же чемпион Мухаммед Али, который был против войны тоже, блядь. И отсидел за это, до речи, срок у тюрьмы. Отсидел срок и был великим, и так, никто и ему сказать, не кричал, что пидорас, да. предатель, хуятель и все остальное. Все равно он для всех был чемпион, потому что там чуть другие люди живут. Так, и сказал, я на войну не поеду, не буду воевать и вбивать непонятно кого. Да, потому там что еще него... ситуация в Америке была, когда завид ситуация, там Но все равно. Так. Ситуація друга, понятно, но він держав свою позицію, невзирая ні на що. І не переобувся, тоже. Смотри, всі, хто під вас перебувається, то ради користі. Це ж понятно. Ну зрозуміло, як інакше. Всі хочуть для себе якоїсь вигоди. Конечно. Только але є одне питання, коли це роблять чиновники і ближче там приближені, якісь у яких немає іншого вибору і не йдуть там на всі ці. Подожди, ви виборці да єсть. Як у них немає, Ми а де другим? гроші грошей возьмуть? Звісно, де вони гроші візьмуть? Красти треба. Шоні те не аж не не вміють, як усіки Ломаченка. То одно, а коли ти незалежна людина заробив своїми кулаками статки, то не треба прогибатись, непонятно для чого. Хочеться, за за що? що? щоб стати ще більше. І щоб стати втрат... міністром. Хоч міністром. А потім суперміністром. Так мог би сам би дочекатися. Ну, так коли... же легче. Так, а что, немає, как сказать, этого... Ну, когда поддержка у тебя... Разума немає, что сейчас он запятнается об эту владу, и потом он уже может не стать а вообще ну, никаким. Ну, это ты так решил, а он читал по-другому. Все-таки ну, он с великим, он же тоже верующий. Ну, то и так. Ну, життя покажет. 13-й апостол все-таки. Халилуя. Вовчик, Вовчик.